Они полностью дезориентированы. Где? В городе Херсоне. Кто-нибудь коротко может рассказать, о чем там суть, историю? Им рассказывают страшные истории. Что вы говорите? Что вот я услышал, заберет Херсон? Да Россия не будет забирать Херсон. Херсон – это и есть Россия. Просто-напросто... Хіба що просто. Ми встановимо те, що було вже достигнуто. І на все це три дня? І повернемо Херсон і херсонців в свою родну сім'ю. Сім'я придурків. Вот. І... І ми удвох. Та-та-та-та-та. Я е, можу... Е, Можеш Э, мені дупу. Постараюсь убедить, если... Э, е, если шо, Ничего. Наш президент сказал, что... Еще ни один дурачок не сказал, что он дурачок. <м> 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 память у гражданина ошибла. Только блеять может. И поэтому... Поэтому в говне и живем. Так, понятно. Поговорили.